Не, это 20-го, конца 20-го, а вот это, это начало 20-го. Нормально, да. Смотри, естественно. это живое, все это работает. Эту машину вы видели уже в Ялте. пока конечно, палатка, даже стоит. Добрый день, покормить МЧС обеспечила нормальную работу Крыма в тот сложный период времени. Вот сейчас, в принципе, здесь представлена вся техника, которая используется в ситуациях чрезвычайных. Вот проблема, которая с моей точки зрения самая главная, сейчас вот мы сняли, обсудили с генералом начальником о том, что у нас в Симферополе есть высотные дома. А вот подъемника высотного, максимально высотного, его нет. То есть его необходимо приобретать. Он довольно дорого стоит, но в республике такой подъемник хотя бы один должен быть. Я думаю, в этом году обязательно мы его приобретем. Ну и отдельные вопросы, связанные с материально-обеспечением по отдельным направлениям деятельности, этих подразделений тоже самое изучили. Поэтому так, планы наметили? Будем, так занять, будем заниматься делать Есть. Так, давайте ко мне вопросы. Антон Владимирович, ну, так Крым готов к зиме, к холодам, к морозам? Крым к зиме, к холодам готов. То, что имеющийся, имеющийся у нас ресурс материнский, мы подготовили полностью. Проблема есть, уже многолетняя проблема в том, что практически вся техника имеет очень большой износ. Она уже, так сказать, выработала все свои ресурсы, только благодаря специалистам она еще находится в строю и работает. Поэтому необходимо заниматься обновлением нашего парка технического, без сомнения. А так, в принципе, мы к зиме готовы, к погодным условиям, вас, к самым сложным готовы. И я уверен, что все будет в порядке. У кого еще вопросы? Все, спасибо, господа. Спасибо. Благодарю вас. Прогнозы уже какие-то на зиму, какая будет зима. <как> центр ваш честно, надал уже какие-то прогнозы? Ну, все говорят, <как> ноябрь, декабрь, январь. Очень снежная и суровая будет. Ну, а как Крыму, это невозможно предсказать. Потому что, вы знаете, Крым специфический. Может быть. Ну, ожидаем на следующей неделе большие дожди. Я думаю... А что по технике не хватает? Вот премьер сказал, что как бы, техника достаточно старая. Что конкретно нужно МЧС? Значит, около 28 высотных домов, которые выше 10 этажей у нас в столице. А самая большая лестница у нас 34 метра. А надо минимум 50. Вот это премьер-министр дал мне поручение. Я сейчас буду писать бумагу и будут работать по субвенциям о том, чтобы купить. Есть в продаже Mercedes и Volvo хорошие, но они стоят очень дорого. Мне это реально нужно? Реально, Да, хватает. Она находится, вы видели сами, в рабочем состоянии. И танк наш, и шнекоротор. И мы привлекаем еще к работе снакороттер дорожников, и хорошую помощь всегда нам оказывает снакороттер Центрального аэропорта.